Все прошло хорошо, замечательно, мы открыли мотосезон, и для слова приветствия мы хотели бы а, сюда пригласить все мотодвижухи, которые приехали с Житомира и области, для приветственного Что такое? Я что-то не так сказал? Раз-раз-раз-раз-раз. Хорошо. А, значит... Приглашается на сцену э, спортклуб под названием «Площадь» и Олег Лепинский. Аплодисменты. Багато дівчат. Ні один клуб не має таких дівчат, як має бути. Так що не туліться дуже до нас. А користуючись нагодою, хочу привітати з відкриттям. Нарешті дочекалися місяць, цілий місяць чекали. Але вже наступила весна, ми вже всі виїжджали. І користуючись нагодою, хочу сказати, безпека, понад усе сьогодні ви молоді і сьогодні здоров'я і ваша молодість це ваша година. І сьогодні, на жаль, вже декілька випадків ми маємо по Житомир, по Житомирській області за мотоциклами. Я хочу вам сказати, не порушуйте, не порушуйте швидкісних режимів хоч, хоча б у а, а, Бережіть своє здоров'я, одівайте гіпіровку і хаос Господь Бог береже. А стосовно того, що ми відкрили сезон, ми вже взяли за традицію відкривати його разом з усіма клубами. І ви помітили, певно, що ми стали більш зваженими, більш дружніми. Уже немає такої, я навіть не знаю як сказати, цього пилу, бруду, якщо ми друг на друга повзивалися. Я радий, що так це йде все, в все цьому руслі. Я думаю, що в нас вже є, появилася і дисципліна в місії, порядок. І, мабуть, в цьому ми повинні віддати договір нашу згуртованість. Клуб любителів мотоциклів Стабільхол. Привітаю! <плес> Раз-раз. Я приветствую всех. Не будет так много слов, как у Олежки любился, потому что Олежка готовился с Нового года, да, я как бы э, слове узнал сейчас, поэтому буду краток. Рад видеть всех. Особая благодарность организаторам, в том числе Павлетию, который собрал нас на это открытие. Благодарность ему. И хочу пожелать, чтобы самая большая неприятность в этом сезоне у каждого была максимум. Это то, что закончился бензин в баке возле заправки. Удачи вам, братва! Спасибо. Вот города Житомира от Фрибайкерс. Поприветствую. Ну, поздравляю весь Житомир, Житомирская область с открытием мотосезона. Желаю вам всем максимально круто ну, откатать этот год без всяких происшествий. К сожалению, у нас в Житомире уже есть летальные выпадки. У нас чаще такой байк разбился на смех. Желаю, чтобы ни в области, ни в Житомире не было в этом году больше никаких похорон. И желаю, чтобы вы честно откатали, круто, в свое удовольствие, без всяких проблем. Поздравляю еще раз с открытием сезона, щоб все були в сезон. Все, спасибо. Я не знаю, если представители у нас э, мотофан плав э, Бродяги, Есть у нас? Есть, десь з нові войну. Десь попрыгнули на льону. Хорошо. Э, э, Ми перейдемо до області Пестурботній Англии. Привітаємо хлопців. Я неправильно название, Стэн? Да, правильно, Валера вышел. Добрый, надо, да. значит, профтокапс. Привет, Блинна вышла. Привет, Блинна вышла. Привет, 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 Блинна Я Привет, Блинна что Привет, надо, не Привет, Всем, кто меня знает, Привет, отдельно. Кто меня не знает, мы познакомимся. Да говорить тоже не буду всех приглашаю в корс, и тогда в индивидуальном порядке с каждым лично за руку буду обниматься, целоваться, здороваться знакомиться. Ну и всем Не водя, не жезла. <плодисменты> <плодисменты> а, не знаю, есть ли у нас Уехал. Были приглашены, но есть кто-нибудь? Он уехал. Уехал, да, <плодисменты> <плодисменты> хорошо. хорошо. Ну, он передавал привет и поздравления. Желал самого наилучшего. Он в личном порядке бежал ко мне, общался. Поэтому э, у них тоже будет мода тусовка. Они помнят сейчас даты, когда у них будет у меня, э, Июня будет. 14 июня плюс-минус. Вот, так что вот такое. И э, на да, субботе нарисовались или нет? Есть? Вычеркните из списка. -за. Я понял. Хорошо. А, ну, конечно же, заканчивая поздравления, я бы хотел сказать несколько слов. Нам очень приятно, что в городе и даже в области начинает происходить порядок. Порядок в каком, в каком плане? Я думаю, что если есть отношения между людьми, там будет порядок. Если в семье нет отношений между женой и мужем, да, не будет порядка. Но нет, нет. так же самое между нами. Разные клубы, разные направления, разные ошибки, разные взгляды и мировоззрения. Но если у нас будет отношения, если у нас будет дружба и взаимоуважение, взаимопонимание, тогда у нас будет порядок. И я очень рад, что этот порядок у нас есть и потихоньку настраивается. Я бы хотел Пожелать всем, чтобы все были адекватны. Ладно, хорошо, прерываюсь, поприветствуем без Всем привет. Скажем, давайте, привет. Привет. Это удалось. Привет. Для меня пара функций было лишь серьезной, что видно нас старших. Можу тільки додати, що очікували весну, вона так швидко пройшла. Всіх поздравляю, всім дуже швидко. Да, Але вже в цьому сезоні, до речі, встигли навіть поламатися, спершу Тож, Не ламайтесь, їсти акуратно, все найкраще. Повиси.